Что

эти желтые И внутренние войска на глаза с мальчиками у себя. Я вам еще раз, я вам еще раз, я это американский А теперь хотят с в тут Америка? Путин, Они Путин вот здесь под четыре позвоните своим друзьям Чебекина, там танки стоят. Которые через час на нас будут делать. своим И хочу обратить ваше внимание. Хочу обратить ваше внимание, мы с уважением относимся ко всем нашим соседям и стараемся наши отношения базировать на взаимном уважении, базировать наши отношения на респекте, на взаимной выгоде и точно так же по отношению к России. И мы ожидаем соответствующие действия. А то, что на сегодняшний день происходит здесь, в Харькове, то, что происходит на сегодняшний день в Донецке, так называемый политический туризм, когда нам приезжают, подражают российские флаги, когда территория Украины, исконная территория Украины, которая задекларирована и территория Украины Крым значит, становится территорией оккупации. Правительство, которое мы и сделаем все, что нам нужно. Мы откроем, чтобы это правительство работало в интересах людей. Чтобы не было коррупции. Чтобы каждый чиновник отвечал за свои действия. Это в нашей силе. И я уверен, что мы сможем это сделать. действиями, чтобы это русских украинцев нас также собираются разделить по любым признакам. Вот все, что, что мы видим, это есть провокация. Я уверен, нам необходимо обратно силы, терпение. Мы пройдем этот тяжелый период и уверен, мы его сможем пройти, только объединивши нашу усилия. Потому что наша задача построить современное государство, государства Украины. И я уверен, мы справимся с, этим, с этой задачей. Потому что те действия, которые происходят сейчас, никогда не меняются. И на том же самом Майдане, который называли фашистским, художники, те люди, средний класс, те люди, которые приезжают туда, выставить свое мнение для того, чтобы жить в нормальной стране. Очень справа, когда приезжают политические туристы из соседней страны и страна, они начинают знают, что делать и как Наша страна, и мы должны защищать. Защищать наше право защищать наше право жить на стране. Я уверен, мы сможем это сделать все вместе. Только ли все вместе. Спасибо вам за вашу позицию. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава, Слава Украине! Слава Украине! наш флаг, с которым мы с ребятами были на Майдане. Он прошел на самом деле очень много, и вы знаете, я удивился, когда увидел, что Виталий взял этот флаг, это очень символично. Эти люди, которые напротив нас, вы знаете, я стоял и смотрел здесь, когда Виталий говорил про Украину, они кричали и показывали пальцем вниз. Представляете, разве может настоящий украинец во время слова о своей стране Такое дело. Это, конечно же, или россияне, опять же, не настоящие россияне, а которые нехорошие. Или эти это люди, которые, может быть, и Харькова, но они заблудились. Мы будем бить их интеллектом, этих дикарей, которые бананами кидаются. Мы дихали должны бананами кидаться. Так вот, я вам прочитаю имперский марш. Он написан, Путин. воля ще на украинцы,

E oh.